ради убеждений. Пойдешь на костер, если для тебя убеждение равно я. Что лучше? Что умнее? Ассоциировать с телом? Или... А умнее я душа. Я не тело, я не мои убеждения. Я душа, которую никто не может ни убить, ни ранить, ни травмировать. Я просто в этом теле временно пребываю, прохожу все свои сюжеты, игры, и меня это не разрушит. Если ты себя не отождествляешь с этими штуками всеми, с отношениями, со своими ролями, например, есть женщина, я ж мать. Я мать, все. А у нее бац, с ребенком что-то случается неудачное. И она уже готова умереть. Я жена. Все. Ну, я какое-то время была для себя, я жена. Я даже детей своих не видела. Мужа не стало, все, я готова была умереть. Я даже, в такой готовности была, что вы даже себе не представляете. Если бы я могла остановить себе дыхание силой воли, как йоги, наверное, бы это сделала. Но если вы знаете, что вы душа и не отождествляете себя ни с чем, что у вас есть, тогда вы выстоите, выживете в любых обстоятельствах. Вы просто неубиваемые. Потому что в Ведах говорится, душа имеет размер 100-тысячной части сечения волоса. Кто что может ей сделать? И она живет вечно. Она меняет тела, она меняет облики. Тела с разных национальностей, разных, женские, мужские, тела млекопитающих, тела растений, тела камней, тела насекомых, рыб, всего чего угодно. Кто мне что может сделать? Но достичь такого уровня осознания сложно. Единственное, что главное иметь для себя, что убеждения мы меняем. Но вот, кстати, когда-то про многомерную модель человека говорили, я не помню, у вас осталось в памяти или нет. Ведь система убеждений – это самое близкое тело будхиальное к душе. Поэтому вот эти убеждения мы не хотим терять, и на протяжении жизни мы почти никогда не меняем. То есть обычно на протяжении одного воплощения человек не меняет убеждений. А если он их утрачивает, разочаровался, что-то случилось с убеждениями, да, там, вот, тогда он может даже как личность погибнуть, разочароваться в себе и что-то с ним случится. Обычно человек, убеждения формируются на основе там какой-то среды обитания в детстве, социум окружающий, родители, убеждения родителей какие-то, да, то есть такие основополагающие какие-то вещи, которые в вас заложили, знаете, вот это выражение, в прямом смысле, с молоком матери. С молоком матери я впитал, что я украинец, например, там, да, или с молоком матери я впитал, что Бог есть. То есть вот эти основополагающие убеждения. Можно потом наработать какие-то новые, но старое разрушить практически невозможно.